Маленький мальчик стоял босиком на холодном полу кухни, сжимая пустую миску. Живот урчал громче, чем его голос. Его мачеха, Элла, смотрела на него так, будто он был обузой. «Никакой еды, пока не закончишь работу», — бросила она и толкнула его на пол. Его звали Леон, ему было 8. После смерти матери жизнь превратилась в череду наказаний. Элла улыбалась соседям, но за дверями дома ее лицо становилось холодным и жестоким. Своим детям она давала еду и мягкие одеяла, а Леон мыл полы, чистил обувь и спал на тонком коврике в углу. Его отец, бизнесмен по имени Дэниел, почти всегда был в разъездах и не видел, что происходит дома. Леон вставал до рассвета, таскал ведра с водой, молча ходил в школу, скрывая усталость и синяки. Вечером его ждала новая порция приказов и насмешек. «Ты никогда ничего не добьешься», — шипела Элла. Эти слова ранили сильнее ударов. И все же мальчик цеплялся за крошечную надежду. Перед сном он шептал: «Однажды кто-то увидит меня». Этот день настал неожиданно. За пролитый стакан молока Элла заставила Леона стоять на коленях на мраморе и замахнулась, чтобы ударить. В этот миг распахнулась входная дверь. На пороге стоял Дэниел с чемоданом в руке. Его глаза расширились, когда он увидел сына, испуганного, в слезах, с синяками на руках. «Что здесь происходит?» Его голос прогремел по комнате. Элла побледнела и замялась, говоря о дисциплине. Но Дэниел уже видел правду. Он наклонился, приподнял подбородок сына и встретил взгляд, полный страха. Внутри отца что-то оборвалось. «Если ты не можешь любить моего ребенка, тебе нет места в этом доме. Уходи», — сказал он холодно и твердо. Через несколько часов Элла ушла. Леон не верил в происходящее, пока отец не опустился перед ним на колени и не сказал: «Мне жаль, сын. Я должен был тебя защитить. Теперь ты больше никогда не будешь один». Дни изменились. Дэниел стал оставаться дома, учился готовить простые блюда, делил с Леоном завтрак и прогулки. Постепенно мальчик начал улыбаться, смеяться и снова верил в добро. Соседи удивлялись переменам. Робкий ребенок превратился в светлого, жизнерадостного мальчика, гордо шагающего рядом с отцом. Его история стала напоминанием. Богатство ничего не значит, если не оберегаешь тех, кто зависит от тебя. Шрамы не исчезают сразу, но любовь и забота способны исцелить даже самые глубокие раны.